шагов 10-15. ха ха Есть, Волок, там, блядь, живый лингорб. реально зэки походу, не останавливает прессинг тупо каждый день щемятся блин как эти как зерги просто жесть наша задача просто во время боя рассмотреть посадку на наличие вражеских каких-то целей будем будем тупо высматривать помимо посадки еще пути подвоза может там что-то срисуем на подходе. Вот Добрый раночек. Об. Там два человека. Возможно, это наши наступают типа. эту точку. Куда нужно сейчас впялиться просто? Окей. Okay. Он говорит только если будет конкретное, говорит понимание, что вот скопление ворога, uh -huh, и, да, uh -huh. я буду туда ебать. Он говорит поем могу будет по посадке говорит по деревьям ебать, говорит и всех заебать. Е так и. Это правда. Вчера гнали беса, что собственно, если летать то там чуть-чуть дальше, то можно не накидывай сразу, сразу, да? АГСу сразу. не, можно как у те типы, вот тут вот тип скива, короче, на стяжке зацепить АГС. Который... <звук> да, ну что, <свук> что за, что за порнография. Все знают, что, блядь, в к сутки можно подцепить максимум автомат. <свук> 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 то есть кто-то это уже делал, да? Я не знаю, я думаю, что... Я думаю, что в нашей миллионной армии есть такое количество, то, б***ь, Блять, изобретатели гасильщиков, блядь. Что mm вы даже не знаем, что они такого оружия. Тупо какой-то там, блять, -hmm. джавелин гарпун. Лучники на слонах. На китах. Вон, смотри, вон какие-то. Вон какие-то жмышки, видишь? Вот слева вот смотри видишь может кто-то лежит по ходу третий ну типа не идут огонь, они там маневрируют ходят типа рухаются на пивнич напиши они уже прошли чуть вперед Тут. И тут можно продвинуться по посадке. Ну, по, по позиции. Это кто отдала? Да. Запиши ему голосовуху или напиши, скажи, что, типа, ну, э, видим, условие. видим пи***, в просвете деревьев. Но. Реально их шугануть можно. Идеальные условия для Ну, типа, это кроме шуток, это сейчас не все. Да, ну, насколько вот я... Понял их э, вообще специфику. Это где-то треть посадки? Не-не-не, это даже уже одна пятая посадки. Но ближе к ним. Да-да-да. Подтягиваются. Выводы, пожалуйста, сейчас там и с топорами попросили, и с крабами попросили. Попробуем дождь. Ну вот тут типа я к чему ориентировался, я привязывался к этим лесочкам. Uh -huh. И вот вот оно вот где-то вот там и приземлилось перед этим первым лесочком. Я думаю, что вот все вот все вот, ну, вот uh. так. Интересно, эти пацаны залегли. Не, они сказали типа нам Но они могли так сказать, достаточно далеко прилетело. Их там два, и вот походу один. <свист> ну, ладно, и этот и этот б**. будет различать разрывы. Их видно <свист> различим. Острый. <свист> вот Севин пришел. Ну. А есть все. Перед поворота. Где-то тут. Принимай. Принимаю. Это Д-44 стрелял. Судя по разрыву. Он техничка. М-113 стоит. На подходе к точке. Стрел 12, маленькая. Так, Шангиз, сдавай в экранчик, сейчас будет угу. серия. Сейчас будет, давай. Следи, следи. 112. Вон какой-то дымок пошел. Давайте пойдем дальше. Вот здесь, ну, судя ну. По, по дыму. О! Во. Есть, вот прилет. Здесь, да. За поворотом, да-да-да. Не-не, это далеко-далеко. Вот. Ага. вот. Вот тут тут. Здорово. Здорово. Ага. Так, пацаны, маленькая пуколка пострел 12. Кто торт? Я. О, привет, все, доехали, да? Да-да, вы бы хотя бы встретили? А связи нету. Конечно нет. Ага. Вот, Оп, держи. Ладно, куда машину поставить? Сейчас секунду, пацаны, мы откорректируем э, подготовку. Сейчас крабы закончат э, и типа сейчас все расскажем. Прежде всего покажите мне крабы по стрел. Точку, куда работать, да. потому что ну, да. да, сейчас покажем. Есть Я приятно. не знаю, просто что за точку mm. вы нашли, но скорее всего отсюда, ну нереально есть. будет. Посмотри, вот, вот смотри. прямой. Смотри, есть есть вариант работать откуда то отсюда, а есть вариант работать Вон там перед нами есть. Я, я же не знаю, куда работать. Работай туда на в посадку. Смотри, я тебя сейчас... Смотри. То есть, грубо говоря, вот мы находимся здесь, я, я а работа через канал вот вступает. Мы посадку. как раз, ну, с этого канала и работаем. Я знаю, что произошли туда, там где был, вот, его вот, выбили. вот, Вот, надо, да. Вот в принципе, вот тут. Они вот по этому каналу ходят, за каналом, по этой посадке. Ну, если лесок там, ну, 90% не получится, потому что там густая растительность. Ну, смотри, тут, короче, они просто бывают очень часто выходят на просвете. Я просто думаю, что когда будет штурм, есть смысл хотя бы их просто типа там кошмарить немножко. Ну, максимум, даже... максимум, что я смогу, это кинуть сверху. Все. Сверху ты имеешь в виду прямо сверху вертикально? Ну, сука, как ну, да, типа. Но оно, скорее всего, взорвется выше над ними, потому что связь исчезнет здесь раньше. Здесь перепад высоты, э, и они ниже нас значительно. А мы сильно далеко от края перепада, поэтому мы будем тупо в землю смотреть. У нас сигнал, он потеряет сигнал и взорвется выше над ними. Слушай, но ну, я думаю, это тоже неплохо держать пацанов, типа, которые штурмуют. Они как раз типа отвлекутся на эту х***. Может кого-то сколками посидеть. Себе... ну давай. Угу Сделал вторую звезды. Есть С**па Работаем артиллерией по пи**дам Сейчас наши будут штурмовать там с зеленым Ой-ой-ой, краб хорошо, прямо в цель Да Степаныч ничего не писал Это он, ну, это но... он Такое устраивает. Не, может а оттуда будет. Подниматься пешочек, пешочек. Это бомжи. это куртка, да? Угу. Реально, за какие-то походы. Покажи, Давайте прям сейчас. Вот, вот ты что, понял, ну, что пацаны? Вот <звучит> <у вас>, смотри, <звучит> вот типа один копает, ага. а вот два что-то пизду гоняют. А мы <звучит> понял, <понимаете>, короче, ну <звучит> мы типа утром приехали, я вот смотрю типа. <звучит> Вот, ходят типа ну прям можно их срисовать хорошо типа пишу в чат типа говорю пацаны дистанция Вывайте позволяет вызывайте камикадзе я был такой давно ну, вопрос а, ну ладно по нам не уже хорошо да, они короче присели под березку слушай ну я просто не знаю да, ну давай я покажу я просто не знаю какой он даже ориентир дать там Справа от тебя, да. Сейчас. Вот, смотри. Вон, вон они стоят. Вон, я сейчас на них навелся. А чуть-чуть отдалить. Смотри, прямо по центру, под березками в натуре они стоят. Хорошо, вижу, а где лэп? Короче, лэп, вот. лэп вот. Лэп вот. Лети справа от березок. Ну, где-то шагов 10-15. Они прямо под березками. О, ну... Но... Есть? Попал? Вот, вот, вот прилет. Ай, Смотри, смотри. Ой, красиво. Оп, смотри, выглядывают. Что за хуй? И вон, следующий, смотри, следующий вон следующий. третий идет, смотри. А, да. И туда вон туда? один. Давай, Покажи давай, мне, скорректируй, как я попал. Ты попал сюда? Так. А вот они среди засуетились. Ага, проверь. Вот этот тип был тут. То есть чуть-чуть правее надо было взять. Вон они, ага. видишь, под деревом. Все, я кажется, понял. Красивчик, второй будет. Бля, слушай, братан, метров 25 где-то в сторону и им, блядь, пизд. Плюс. Возможно, возможно, пацаны, там один трехсотый. Возможно, легкий. Да, он что-то, смотри, видишь, над да ним, 200 надо. над ним суетятся. Он, короче, прибежал откуда-то оттуда. Короче, двое сидело тут, взрыв был тут. И он откуда-то оттуда прибежал и туда присел. Отлично, мы сейчас их добьем. Они там. Они в одной куче сидят, да? Да, три а Ты понял, куда? Плюс. Да, ебать, он прилег, братан, трехсотый. Сейчас, сейчас будут 200, подожди, подожди. подожди. Пацаны, тихо, трех... Тихо, тихо. Подожди, подожди, подожди. Смотри, смотри, лежит, лежит. Да. Сейчас будет. Ебать, ему нехорошо. Залетай, там будет такая прогалана прямо по центру. Ну, я помню, Между деревьев, я понял? Того, я Давай, ебашь прямо под ноги, сука. Или, блядь, в них. Наверное, в них лучше. Лучше сразу в человек. Или в голову. в голову. Да, да. В голову, Ну, а шок, классно. Понимаешь, у нас уже были там и 300, и 200. Нам надо, знаешь, чтобы аж мясо вот только было, в телеграм-канале какой-то да, да, да. сука хуй. плохо Сейчас. летит, летит. Ебать. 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 Сука. Красавчик. Ебать. Вот, три сука. Смотри, один прилег, две сихать. Один ходит три со с красной рукой. Один, походу, уебал. Ебать. Еще можешь Давай еще один. Пацаны, батарея, возвращаюсь. Все, все, 200 точно есть. Ууу! Это было круто, еб***! Красавчики! Если это... Короче, на... Чувак, это 300. 200 он лежит, ему пи, *а, ты в него тупо попал. А ты далеко отсюда? Один был точно 300 -ый. один был 200-й стопудов, один убежал так и один 300 лежит там же. Так они же стояли там. Как он мог убежать? Ну один какой-то убежал, ну может он трехсот а, и может... После удара? После удара, да. да. Да ну пацаны, там такое кино, вы шо, Да, ну все, да. мы ждем кино. Пошли работать танки. Надо их корректировать? Нет. Да, звук, да, я не вижу выхода. А, ну, вижу. Они начали работать в точку 3. Ты... Там еще наши были тогда. А, Там надо аккуратненько. Ну, наши, наверное, да, отошли уже. Конечно, После того, как отработают танки, мы тогда будем чесать посадку, да? Да. О, это уже хорошо. Посадочке прям. Да, видишь, оно типа в взрыв произошел в ветках. Ой-ой-ой. Все. Они, короче, пошли прочесывать посадку. Как отработают танки Нужно вот эту посадку По которой должны ходить Продвигаться Слушай, походу они уже отработали Я начинаю просматривать так, посадку Ну тут конечно место для Да, но Нет Есть прямо такие куски, куда хорошо бы можно было Да они уже полякались Где-то там сейчас сидят Слушай, ну танчик их мог взбодрить Так, чтобы да, чтобы они там Они могли просто откатиться Но они же такие Сейчас 20, 20 минут на гайками их погнали. Просто, ну, до этого мы вот смотрели, они там тупо ходили. Ну, вы же сами видели. А, да. Сейчас да. вообще ни хуя. Не, ну можно взять. Вон, того, вон как тигры. Как Это наши или хуя? Четыре человека. Сейчас отзумлюсь, где они. Отзумся, отзумся, отзумся. Бегом, бегом, бегом. Это наши. Это наши продвигаются. Да, вот, там, где я поставил метку. Давай, смотрим им чуть вперед, смотрим им на ход, смотрим на ход. Mm -hmm. Вот так, да. Вот наши идут еще вторая линия, первая точнее. Э, Тор, напиши в чат, может там, щуки или кому, что они наши видят, прошли. Они видят, что пишут, что, что, что типа хорошо. Что видят, ну, треть посадки они прошли. А видно нас наших? В левом в нижнем углу идут. Да, э, На треть посадки на напи пиздень, да? Да, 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 треть посадки не прошли. Это, убрал, да. Не, на треть да. посадки где-то прошли. На треть больше. А ну отзум быстренько посмотрим, докуда уже наши дошли. посадки на прошли. посадки Полпосадки наши прошли. Нет, идут на встречу с x5 движутся подзум не не подзум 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 с x5 э, на встречу нашим да. двигаются два человека минимум идут по центру посадки в направлении наших в глубине посадки три человека Друзі, ще хвилинку вашої уваги. Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу ТЕРА. Продовжуємо збір на техніку для другого відділення тера. Лишилося зібрати одну третину коштів. Силка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon. Підписуйтесь. У нас тут під Бахмутом пішов сніг. Продовжуємо працювати. Бахмут стоїть! Слава Україні!